их расположение, связь их мифами с горой Казбек и со Столовой горой дало нам предпосылки судить о том, что эти святилища имеют астрономическую функцию. Борис Резванцев после тщательных исследований и изучения пришел к выводу, что святилища, расположенные на Столовой горе в Ингушетии, выполняли астрономические функции. Кавказовед обнаружил целый комплекс древних солнечных обсерваторий. Это доказано с помощью определения координат восходов и заходов Солнца в дни весеннего и осеннего равноденствия, в летнее и зимнее солнцестояние, а также благодаря применению инновационных компьютерных программ и калькуляторов, определяющих азимут и высоту Солнца. Солнце в день весеннего и осеннего равноденствия сходит точно над горой Цей-Луам. И это фантастическое зрелище было очень интересно для древних людей. И поэтому на линии, соединяющей восход Солнца в вершину горы Цей-Луам и точку на горе Мят-Луам, обозначили будущим святилищем. Святилище Мят-Сели являлось древней солнечной пригоризонтной обсерваторией приблизительно в начале первого тысячелетия до нашей эры. Также доказательством служит и то, что древний храм использовался жрецами для определения ключевых моментов в годовом цикле Солнца. Можно утверждать, что в древности ингушские жрецы наблюдали за звездами. Это отмечено в мифах, и местные ученые Кадзиев, Ахриев, Далгат ссылаются на эти мифы о том, что в названиях в древних есть названия космических объектов. Предков ингушей поражало и восхищало звездное небо, годовой цикл Солнца и фазы Луны. Также, согласно мифологии, считалось, что на горе Казбек лежал дракон, пожирающий Солнце. Чтобы точно, как по мифу, дракон, который жил на горе Казбек, пожирал Солнце, святилище должно было быть построено или чуть ниже по склону горы, или вершина горы Казбек должна была выше. Любопытным для ученых стали и щелевидные окна, которые точно не были предназначены для освещения святилища. Исследователям это напомнило метку у компаса. Борис Резванцев пришел к выводу, что луч Солнца появляется в определенное время. Древние жрецы рассчитали это время до строительства здания и демонстрировали людям сказочную картину. В день весеннего и осеннего равноденствия Солнце, находясь на высоте 15 градусов над горизонтом, попадает в эту щель-визирь и выходит в противоположную дверь. В этом месте падает на землю. Здесь устанавливалась серебряная чаша с божественным напитком. Также эта работа дает предпосылки для определения различных астрономических наблюдений от святилища и о наличии других древних обсерваторий на Кавказе. Создана методика для поиска доисторических солнечных, лунных и звездных пригоризонтных обсерваторий. Мы собираемся продолжать наши исследования. Очень интересно разобраться с третьим святилищем на Столовой горе Сусон-Дела. Оно разрушенное, но явно оно входило в комплекс этих древних обсерваторий. В скором времени исследователи будут изучать святилище Сет-Кабусия. Его название с ингушского переводится как «звездный склон». Оно также может оказаться древней обсерваторией, предполагают кавказоведы. Сделанные открытия, по мнению ученых, непременно обогатят наше представление о знаниях древних людей, их духовной и культурной жизни, о контактах ингушского жречества с представителями других народов. Зелимхан Калоев, Новости 24.